Где-то цвет не знаю. Не знаю. Что вы совершили? Продала ребенка. Продали ребенка? Да. Понятно. У нас есть постановление на проведение обыска в данной квартире. Вот. В вашем присутствии. Да. Деньги у вас, да? Вот. Вот Я... за эти деньги. Сколько там да, денег? 7 тысяч. 7 тысяч. Да. За что это деньги вы получили? За ребенка. Я... Значит, я вам Какого тоже. ребенка? Как зовут? Виктория. Когда родился? А? 11 числа родился. Где родился? Здесь, в Запорожье. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Берите, да, ребенка. да, да, обязали, обязали. Сегодня сотрудники Национальной полиции в Запорожской области совместно с прокуратурой в Запорожской области задержали супругов из города Киев во время продажи своего новорожденного ребенка за 7 тысяч долларов. Указанная информация поступила в правоохранительные органы еще в начале апреля текущего года. И мы начали совместно с прокуратурой процесс документирования преступной деятельности данных супругов. Ребенок на момент переговоров еще не был рожден. Женщина находилась на девятом месяце беременности. И 8 числа она прибыла в город Запорожье для того, чтобы здесь родить своего ребенка. 11 числа родилась девочка в родильном отделении одной из городских больниц города Запорожье. И 16 числа прибыл ее супруг для совершения так называемой этой жуткой сделки. После проведения расчетов и передачи ребенка указанные преступники были задержаны на месте совершения преступления. В настоящее время девочка передана в медицинское учреждение. Она в нормальном состоянии. Ее жизни и здоровью не угрожает никакая опасность. На разы. Горе батьків затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Подружжя вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 149 Кримінального кодексу України покарання, за яке передбачено до 15 років позбавлення волі. Стороною винувачення вирішується питання щодо обрання відповідного запобіжного заходу, тривають першочергові слідчі дії. Как видим, принциповая принципова позиция и скоординированные действия правоохранительных органов нашей области дают свой определенный результат.